Испытано на себе. Пять квадроциклов «Сокол» и 11 человек в сентябре этого года собрал Южный Урал. Участники поездки были из таких городов, как Новосибирск, Москва, Ростов-на-Дону и Якутск. Первой целью был поселок Дубинский Оренбургской области, где мы оставили автомобили и начали наше путешествие. Отсюда будет старт нашей поездки на квадроциклах «Сокол». Выехали вчера рано утром из Новосибирска, прошли больше 2000 километров, проехали 2 часовых пояса и сейчас уже готовы к старту. Переоделись, потому что идет дождь. Спустили квадроциклы, и нам предстоит пройти около, немного. То есть там уже на месте, на лагере, на базовом находятся участники из Ростова-на-Дону и из города Москва. В общем, приедем, познакомимся и начнем нашу экспедицию. Далее была долгожданная встреча, установка палаток, ужин и, конечно, крепкий сон после длительного прогона на автомобилях. Утром нас встретило солнце и отличная погода, которая позволила вдоволь насладиться красотами Южного Урала. Не обошлось и без дружеских приколов, например, дымовая шашка, брошенная под «Сокол» Виктора. Как ты считаешь, это гарантийный случай, не? Утренние приколы, да? Ну что, мы проснулись, собрали лагерь, позавтракали. И сегодня у нас первый день начала нашей экспедиции. В принципе, у нас формат достаточно такой неспешный. Сколько пройдем сегодня, столько пройдем. В планах завтра добраться до очень красивого ущелья. Сам даже не знаю, какие там будут виды, но я думаю, что будет очень красиво. Вот. Ну что, сейчас мы двигаемся в путь. Вот такая вот навигация. Uzi Explorer. Планшет на андроиде, да? Это Samsung Galaxy Active.
То есть водостойкие, воду бросать можно все. Да. Но единственное у него минус дождик, когда идет, он начинает срабатывать дождик. Да. Вот это минус. А так прикольно. Ну вот он сколько у нас уже, да? Ну лет 5, наверное, 6. Долго. Да. А вот этот крепеж, вот этот, Саш сам его делал, на 3D пошла смоделировал зарядка, и да. на 3D принтере отпечатал. Да это примитивно, что-то. Все равно. И рация. Раз и Витек надоумил. Он такой купил, да. И также я крепеж такой же сделал. Это все приварили. Прикольно работает. Антенка вон там. На магните веткой валит ее. Раз и назад все. Куда останавливаться? Лагерь. К вечеру мы установили лагерь на берегу ручья. Приготовили пельмени на всю нашу большую компанию. Нельзя не отметить хорошую вместимость квадроциклов «Сокол». Мы с собой везли запас еды на всю поездку. Холодильник, бензогенератор, палатки и спальники, костровое и плитки, столы и стулья, запас топлива и воды, а также баню. Второй день мы продвигались все дальше на север, по предгорью Уральских гор. Красивые пейзажи сопровождали нас до самого вечера, когда по плану мы должны были прийти в Мурадымовское ущелье. К этому моменту многие из вас задаются вопросом, зачем ехать на таких вездеходах там, где можно пройти на автомобиле. Ровная сухая дорога с небольшими бродами, любой внедорожник справится с этим маршрутом. Такой же вопрос возник у более опытных участников поездки. Дело в том, что Александр составил отличный маршрут на несколько дней с подробным видеоописанием. Сделал он это на основе старого маршрута, который он проезжал с большой группой на обычных квадроциклах. Но, как оказалось, для «Соколов» нужен более интересный маршрут, и в результате общего обсуждения было принято решение поехать на Горный Алтай. На двух такси участники отправились за машинами, а те, кто остался на базе отдыха, прогулялись по Мурадымовскому ущелью.
Мурадымовское ущелье представляет из себя скалистый каньон, вытянутый вдоль реки Большой Ик. Главные достопримечательности парка Мурадымовское ущелье – это пещеры. Их найдено здесь более 40. Но, учитывая ограниченное время, мы просто сделали небольшую прогулку. Это очень популярное место для отдыха. Помимо остановки в домиках и на турбазах, туристы могут располагаться и в палатках. На территории парка имеются для этого специально отведенные места. Ну что, ранним утром в 4 утра сейчас мы выезжаем с базы, с Мурадымского ущелья, и будем держать путь на Горный Алтай. Заездом в Новосибирск начинается вторая часть нашей поездки. На следующий день рано утром мы выехали в сторону Горного Алтая. Двигаясь по федеральной трассе, я невольно подсчитывал, когда в Якутии появятся такие дороги с удобными заправками. Очень удобно, когда на заправке есть туалет, кофе, перекус. Вот газпромовские заправки хороший тому пример. Утренний кофе. Хорошее начало дня. Остановил ГАИ, проверили документы, все нормально. Но тут трасса, а вот здесь велодорожка. Скоро будет старт нашей второй части поездки. Мы сейчас в Горном Алтае. Приехали на базу. Сейчас машины с прицепами будут оставлены вот здесь, около отеля Алтай Резорт. Это большая турбаза, в очень красивом месте находится. Ну и сегодня нам нужно дойти до Каракольских озер. В принципе, сейчас мы уже идем с небольшим опозданием, где-то около часа-полутора. Но я думаю, что до своей цели мы сегодня доберемся. Ну что, в путь! Мы сейчас двигаемся по трассе, которую
только делает ее на Каракольские озера. То есть буквально, наверное, через пару-тройку лет можно будет доехать на легковом автомобиле. А сколько километров до Каракольска? А по трассе немного будет, там, по-моему, 22 или 24. Около 24 километров будет составлять трасса. Ну что, пройдя около 40 километров от того места, где мы оставили автомобили, мы прибыли до красивого живописного озера Виктория. Я думаю, завтра на рассвете будет еще красивее. Разбили лагерь, поставили палатки, сейчас будем ужинать. По дороге очень красивый кедровый лес, прекрасные пейзажи и, конечно же, замечательные Алтайские горы.
Ну что, мы сейчас находимся на берегу озера Виктория. У нас очередное утро. Ночью пошел дождь после очень сильного ветра. В принципе, сегодня мы будем находиться на этом месте. Вот. Очень красивый пейзаж, такой же, как и вчера, только теперь с облаками. Все переодели вейдерсы, надели непромокаемую одежду. Ну, сейчас будем завтракать, жарить мясо, потому что мяса у нас очень много. Мясо мы пожарим не только на обед, но и также, чтобы в пути был перекус. День продолжается. Сейчас у нас час дня, и дождь не прекращается. Как раз самое время проверить актуальность погоды, которую представляет Garmin со своей функцией InReach. Так, сейчас я вам покажу. Вот, запросили в 10:40 погоду, подробный прогноз. Вот так он выглядит. То есть, в принципе, в следующие дни обещают снег. Сегодня у нас суббота. И видим, что 13:00 дождь продолжается. И по прогнозу должен он закончиться где-то в районе 4-6 вечера. Ну а в целом вообще уже давно понял практичность гермосумок. То есть это очень удобная тема. Особенно вот сейчас. Вылетел я из Якутска, то есть не мог много вещей привезти. Я бы с удовольствием привез бы и палатку, и печку. Сейчас бы она была очень в тему. Но тем не менее с собой взял одноместный МСР. Легкая палатка. То есть весит чуть больше килограмма. Но, тем не менее, тамбур достаточно маленький, там лежит буквально сумка с аппаратурой. Ну, а снаружи спокойно размещаются 2 гермосумки. Достаточно практично, и все вещи сухие. просто непередаваемые ощущения. Посмотрите.
Так, сейчас узнаем, какая температура воды. Шесть градусов температура воды. А сейчас попробую переплыть озеро Виктория. Может быть, по берегу. Короче, посмотрим, не будем загадывать. Горный Алтай. Температура воды 6 градусов. Плывем. Но пока нет. О, илистое дно. Тут не песок. Еще вот могу идти. Вода уже примерно по грудь. Я примерно посередине озера Виктория. Вода не очень глубокая. То есть вот иду примерно по грудь. Могу передвигаться пешком. Вот вода углубляется. Нужно иногда греть руки. В целом неплохо. Пока осталось где-то 1/3 пути. Плывем дальше. Чуть-чуть осталось. Слушай, не, я говорю, но в целом сколько? Минут 10, да? Он еще плавучий, вот я ноги поднял. Все? Сейчас дойдем. Итак, осталось буквально метров 20. Озеро Виктория очень мелкое озеро. Я всю дорогу почти шел, ну то есть касался ила. Сейчас вот уже могу увереннее наступать. Но тем не менее костюм спустя, ну эти сколько, минут 15-20, он плавучий. Вот уже берег. Пробка. Honda 2.4.
что, сегодня мы отъехали от лагеря на озере Виктория. Держим путь на следующую стоянку. Прошли очень живописные места. И такое ощущение, что они с каждым километром, с каждым метром все красивее и красивее. Сейчас уже высота 2020 метров. А нет, уже 2060 метров. Мы продолжаем подниматься. Сегодня мы должны добраться до Байокских озер. Что мы практически дошли до места следующего лагеря. Находится он вот там внизу. И сейчас будет такой серьезный спуск. Предстоит спуститься квадроциклом. Квадроциклы пойдут вот так. И скорее всего пойдем вот на то озеро. Это Байокские озера. Их несколько. Ну, по крайней мере, я вижу раз, 2, 3, 4. Там еще было 5. Там 6. Вон 7. Красота. Вообще надо сказать, что здесь колесная техника никогда не ездила. Тут есть вот только конная тропа. В принципе, самая первая поездка состоялась именно потому, что со спутника конная тропа казалась как дорога. Поэтому ребята поехали по этому маршруту. Он был сложный, но сейчас как бы уже идем, получается, второй раз. Так, ну что, квадрики спустились, пассажиры еще спускаются. Мы были вон там, чуть ниже той точки, там где мы заправлялись, было 1910 метров, здесь 1836. Это сколько мы спустились? Это мало, 80 метров. Ну, уши 2 раза закладывал, пока спускался.
Ну что, наступил вечер, мы разбили лагерь. Шикарное место, просто пейзажи, можно сказать, космические. Ехали как будто по другой планете. Сейчас в красивом кедровом лесу поставили лагерь. Рядом горная река. Прямо вот перед моими глазами прекрасная долина. Сейчас будет ужин. Ну а сейчас уже традиционно я должен оповестить родных, что со мной все в порядке, что мы поставили лагерь. Сделаю это с помощью навигатора Garmin. Вот, кстати, так, я думаю, будет видно. Чуть приблизим. Вот, мы шли, видите, со спутника. Вот это, кажется, что это дорога, на самом деле это конная тропа. То есть здесь такой конный маршрут, колесная техника здесь не ездит. Вот можно увидеть, на лагере у нас стоит вот такой вот загон для лошадей. Так, ну что, сейчас отправим сообщение. Делается это просто. Буквально 2-3 нажатия. Заходим в функцию Enrich, отправить предустановленное сообщение, и, соответственно, вот здесь все в порядке, поставил лагерь. Отправляю, получает супруга и отец. Родные не беспокоятся лишний раз. А вот мне отец всегда отвечает на смс-ки. Ну, понятно, что принял сообщение. Как говорится, сообщение дошло до адресата. Все, сообщение уже ушло. И следующее, что нужно сделать, нужно обновить погоду. То есть завтра у нас будет понедельник. По старому прогнозу, как видите, снег. 12 сантиметров. Температура 3 минус 6. Вот такой был прогноз буквально с ночью. Сейчас сделаем обновление. Так, его обновить прогноз. Если вы, допустим, запрашиваете премиальный прогноз, то есть более подробный по часам на несколько дней, то списывается какая-то сумма, я не знаю какая, но если, допустим, базовый прогноз скачивается, то это равносильно одному отправленному сообщению. Все, сейчас обновится, посмотрим, что нас ждет завтра. В принципе, вот на сегодня прогноз был верный. Не было осадков, температура примерно была такая. Ну, в горах, конечно, все по-другому немного. Ветер может быть сильнее, дождь может пойти неожиданно. То есть тут все непредсказуемо, но хотя бы какую-то базовую информацию очень полезно иметь. Прошло около 3 минут. Прогноз обновился. Ну, количество снега меньше стало, 6 сантиметров. И обещают, что ночью 40% вероятность, что пойдет дождь в 4 утра. Потом температура понизится до 0. И в 6-8 утра, то есть когда мы будем уже вставать, собирать лагерь, обещают снег. Далее у нас получается все. Вот сегодня был теплый день, 14 градусов. Дальше идет 5, 0, 2, 3.
4 утра начинается дождь, там по расписанию. Если температура понизится, то будет снег. Испытано на себе. Испытано на себе. Время 4 утра начинается дождь, там по расписанию. Если температура понизится, то будет снег.
В прогнозе было 6 сантиметров. Но я думал, это за весь день, а не с утра. Ну что, доброе утро. По-настоящему снежное. Тут, по-моему, выпало не 6, а все 10 сантиметров осадков. Это шикарный вид, очень красиво. Не побоюсь повторять это слово. В принципе, прогноз погоды был верный. Обещали дождь и снег. Вот, пожалуйста, дождь и снег. Сейчас уже 8 утра. Надо поставить чайник, согреться. Красота. Вот столько выпало снега. Ну, 6 точно есть. Больше даже, 7-8. Да. Так, тут была моя сумка. Доброе утро. Вообще! Сегодня у нас, думаю, завершающий день уже будет. Выходим, получается, на форелевое хозяйство. От места стоянки примерно 60 километров. Ну, снег выпал. Осложнилось маленько. Здесь там пару-тройку спусков, подъемов. Ну, посмотрим, поедем.
Ну что, лагерь собран. Очередной день нашего путешествия по Горному Алтаю. Скорее всего, сегодня будет завершающий день. Впереди у нас достаточно такой сложный участок, около 7 километров. Там и крутой спуск, и подъемы, и брод. В общем, сегодня будет достаточно интересный день. Ну а через 7 километров уже около 50-60 километров по дороге. Да? Опустились там вот пониже. Ага. Туда до обрыва полностью спустились, а вверх поднялись. Разом не водили. Второй раз едет, доедет. Сразу так изменилось все вообще. Ну. Это спуск. Первая такая достопримечательность этого маршрута. Очень крутой спуск. Если посмотреть по деревьям, вот примерно так. Я свободен! Вода льется. Мы отъехали буквально 50 метров, и следующее препятствие — это брод. Брод, я его еще не видел, но по рассказам такая тема, что нужно из-за того, что тут большие камни, перекидывать лебедку на тот берег.
Давай! Давай! Беги, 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 давай. Едь! Езжай, водителю! Зачем вы ее покупали? Тормоз, мама, я! метров. 1756 метров. И болото здесь. Да? Ну, видно, очень медленно. Вообще, ничего себе. Как живописно. А вот же наши следы.
Ну что, практически завершается наше путешествие. Осталось сложного участка около 3 километров. И около 50 километров будет практически прогон по дороге. Но, глядя на заснеженные горы, я даже не мог ожидать, что в поездке может пойти снег, что я увижу и дождь, и ветер, и ураган, и снег, и солнце, и жару, и искупаюсь в озере. В общем, просто непередаваемые ощущения. Ну что, Южный Урал, Горный Алтай и квадроциклы «Сокол». Подъем достаточно интересный. Вот такой градус. Но впереди еще круче. Подъем будет производиться парами. Идет первая пара квадроциклов. Как подъем? Очень крутой. Еще, знаешь, 45. 45? 45 градусов мы мерили в прошлый раз. На банке ставили, ну, на ровно 45. Нормально? Да, нормально. Квадрик идет на тяг и помогает себе лебедкой. Основной подъем был преодолен. Сейчас буквально до вершины горы остается совсем немного, но здесь есть такой достаточно сложный участок. Я думаю, те, кто занимается внедорожным спортом, знают, как проходят такие участки. То есть нужно в противовес вывеситься. Как видите, идет сейчас квадроцикл, и 2 человека стоят на левом борту. Да, хороший подъем, хорошая гора. Все благополучно ее прошли. Вот. Впереди совсем немного осталось до обычной автомобильной дороги. Но еще обещают очень красивые пейзажи. Ну что, наш поистине внедорожный маршрут подходит к концу. Мы выходим на дорогу, где ходят автомобили, и двигаемся до конечного пункта нашего путешествия. Маршрут родился, хотелось
пройти с самого начала Уральского хребта, то есть вот прям с первой горки, как он начинается, и туда выше, то есть дойти до Среднего Урала. Ну, вот, первоначально был, получается, мы шли холмы, горы, и потом уже заходили в лесистую часть, более горную. Вот. Но практика показала, что этот маршрут для соколов не очень интересен, потому что нету таких трудностей, которые бы он не смог преодолеть. И по большому счету это был просто пробег. И после этого было принято решение, вот хорошо, ребята с нами были, ну, вот, отличные отсюда, с этих мест, с Новосибирска, у которых есть прекрасный был такой маршрут. И вот мы переехали на Алтай и пошли по нему. Маршрут великолепный, простым квадроциклом там делать было нечего. Ну, возможно, может, они и прошли бы на лебедках, но так, как проехали от Сокола, там, конечно, великолепные места, красивые. А вообще у тебя была практика прохождения? Вот вообще сколько ты уже владеешь Соколом? Соколом, получается, с апреля месяца 2021 года обкатал немножко на местности, и мы пошли, у нас экспедиция была вдоль реки Дон. Это примерно от Богучара до Волгограда и обратно. Ну, в общей сложности где-то километров 800-900 получился маршрут. Вот. Но опять же, это было испытательно, что посмотреть, как Сокол ведет себя при преодолении крутых гор. Ну, там горки тоже достаточно сложные. Вообще никаких препятствий, вообще. Ни опрокидываний, ни каких-то еще там телодвижений я от Сокола не заметил. То есть прет, очень хорошая понижайка, что мне очень понравилось. И в горах это очень важно, чтобы не дергать технику, а именно идти потихоньку, контролируемо. Вот Сокол это абсолютно все дает. Сейчас прошли без поломок, но вот все отлично, великолепно просто. То есть вот 5 аппаратов, получается, мы Урал и Алтай. Алтай очень сложные были маршруты, крутые подъемы, спуски, повороты, постоянно через бревна какие-то, еще что-то, препятствия. Вообще без проблем, вообще. Вот, блокировку включал я сколько раз? 2 на 3 максимум. Но вот это там на маленькие промежутки времени. Ну и сам маршрут просто великолепный. Вот Алтай действительно влюбился. Красотища неописуемая, я не знаю даже как мне передать словами. Сегодня с утра первым делом проснулся, начал фотографии смотреть. Ну, потому что очень красиво, как-то в голове все это освежить опять. И с природы повезло, с погодой, вернее, повезло. Ну, вот, погода была супер. И снег выпал, но вот, было не холодно, но вот такой пейзаж изменился. Еще больше красоты стало. Здорово, короче, здорово. Пригласили нас, сам я с Азова, Ростовской области, пригласили нас на покатушки команда «Сокол» производства. И Саша, он с тех мест, Оренбург, Башкортостан, там на границе, покататься. Нам трек был, вернее, нам до места доехать 1850 мы километров проехали до туда. Там трек должен был быть, если не ошибаюсь, Саша говорит, там километров 600-700. Стартанули, 2 дня проехали. Красивые были места, все, но потом началась пыльная дорога, то есть просто автомобильная грунтовка. То есть поняли, что Соколу там неинтересно. То есть едем, пыль, дорога, никаких ни препятствий, ничего. Ну и на 3-й день было принято решение поехать в Горный Алтай покататься. Мы здесь были в июле месяце, пробивали этот трек интересный, ехали первый раз. Дорога была очень сложная, 4 дня лили дожди, не прекращая, там максимум перерыв, что вспомню, там час-полтора. Нам только хватало там, плюс-минус палатку раскинуть, пока дождь не идет. Вот. Ехали мы вообще в неизвестность. За каждым поворотом, подъемом и спуском думали, что все, приехали. То есть разворачиваться назад. Но шли вперед, бились, пробились. Вот приехали сюда на форелевую ферму отдыхать.
Ну и под теми впечатлениями ребятам рассказали, что можно поехать сюда. И было принято решение с Оренбурга или Башкортостана, где мы катали, я, к сожалению, не знаю, как это место называется, ехать сюда. Приехали. Погодой нам очень-очень повезло. Прекраснейшая погода, тепло. Даже не росинки, как говорится, не дождинки. Все было прекрасно. Веселая компания у нас, 5 квадроциклов. «Сокол». Несколько, раз, два, 3 трофи, 2 прошки. Прошли все без поломок. То есть там 70 километров трек, он в принципе кажется немного, но, грубо говоря, шли его 3 дня. Бывали отрезки там в день 12 километров и все. То есть упираясь с утра стартанул, вечером 12 километров. Ну вот Руслан, надеюсь, видео это все донесет, перенесет. И вам видео понравится, как и нам эта поездка. Впечатления самые положительные, эмоции прям хлещут через край. Вот. Даже не могу объяснить, что видео, наверное, покажет. Единственное маленькое огорчение, что, как всегда бывает после большого праздника, встреча с друзьями, наступает момент расставания и разъезжаться по домам. Вот. Мне еще домой ехать почти 4000 километров. Ребята здесь поближе, 500 и дома, нам еще 4. У нас еще полпутешествия по стране. Ну, как-то так. Конечно, впечатление моря. Искупались в ледяной воде горных алтайских рек. Впечатления зашкаливают. И вчера, конечно, мы проехали, то мы ехали медленно, размеренно, а вчера мы неслись уже по таким дорогам, по быстрым. И такие скорости мы на такой технике никогда не развивали. Очень быстро и красиво. В поездке было 5 семей. Да. Вообще вот вы как бы, это же редко бывает, что, допустим, мужья, да, допустим, берут жен, да, в поездки, Да. такие совместные поездки делают. Да. Вот твое мнение об этом. Вообще Ой, мне нравится. Вы с мужем путешествуете всегда вместе? Да, мы всегда вместе путешествуем. И, в принципе, очень рада, когда тоже вот попадает так, что мы семьями ездим, потому что есть о чем поговорить, что-то рассказать, чем-то поделиться. С женами тоже все быстро организовываешь как-то. Все это быт налаживается. Очень интересно. Мне это нравится, такие путешествия. Никогда бы не подумал, что за короткий срок удастся посетить сразу Уральские горы и горы Алтая. С одной стороны, к поездке основательно готовились, но неожиданное изменение планов привнесло свою изюминку, и поездка получилась по-настоящему незабываемая. Это был проект «Испытано на себе» на канале Якутия-24. До новых встреч! Испытано на себе.